Gitarra, <usurra> akordeoia eta akordeoia 24 серпня 1991 року Вища Рада української СРСР проголосила Україну незалежною демократичною державою і внесла акт проголошення суверенітету України. А що хочете побажати у День Незалежності України, ви, Акерманці. Довголіття. хотіла б, щоб побільше виспитувалися діти, наші, будущее поколение. Как бы. Потому що я сама вроді по образованию учитель і трудно в даний момент працювати, поэтому більше внимания уделяйте. образованию и, конечно же, воспитанию нашего будущего поколения. Ну, конечно, конечно, лучшего, чтобы было лучше, чтобы и, и молодежи, дет, и дети, чтобы наши поднялись, внуки жили, конечно, на лучшей линии. Чтобы это чувствовал каждый человек для себя лично, чтобы это было праздник для себя, чувство собственного достоинства, чтобы было вот, вот, было чем гордиться. Пожелать бы хотелось, чтобы все-таки появился хороший руководитель в городе чтобы занял-то улицами, чтобы навел порядок. Короче, чтобы делать хоть немножко чего-то лучшего для людей. Чтобы народ украинский жил лучше, нежели живет в сегодняшний день. Всему украинскому народу только здоровье. Чтобы никогда он не болел. И у нас ребята тоже хорошие все. И, и спорт у нас развит, неплохо. Только его поддерживать надо. И чтобы работа была у каждого украинца. Ну что еще? В основном это надо и желать. Здоровья и работы, чтобы было. А потом и, конечно, дружба среди всех э, наций, которые находятся на Украине. А их там, мне кажется, около 140 или 150, я не, точно не знаю. Вот это надо сплотить, этот народ, и чтобы общество у нас было какое-то, ну, как тебе сказать, такое полноценное. Не каждый, я там украинец, я там русский, я там болгарин и по-своему дергать. Надо какой-то найти такой общий язык такой, чтобы люди друг друга и работали на Украину. Чтобы она была сильная, во-первых, чтобы мощная была армия у нас, четкая, чтобы было, чтобы можно было положиться. Чтобы Украина стала действительно независимой и нашла свое я. thank you